Итак, друзья, я приветствую вас, с вами Эрнст Ветер. Сегодня я хочу рассказать вам об одном классном курсе, который есть у меня. Это курс сущности и избавления от них. Почему именно этот курс? Дело в том, что многие люди на протяжении долгих лет живут и не понимают, с какими проблемами они живут. Приведу пример. Молодой человек, 35-40 лет, вдруг ни с того ни с сего начинает радикально менять свою сексуальную ориентацию. Либо же его тянет на какие-то извращения. И он не понимает, что с ним происходит. Многие люди говорят, в него вселился бес. Но это большое заблуждение. Это не бес. Если вы хорошо знаете структуру и градацию сущностей, то вы прекрасно знаете, что бесы работают немного по другому направлению. На почве сексуальных расстройств у нас вселяются так называемые инкубы и суккубы. Одни в женщин, другие в мужчин. Что же происходит? Происходит следующее. Эти твари подселяют нам свои мысли, свои желания. Удовлетворяя наши желания, мы питаем эти существа. Часто мы мучаемся, мы разрываем душу и не понимаем, как же нам спасти себя. Но все очень просто. Уже только тот факт, если вы знаете о том, что на вас есть какая-то сущность, в 90% случаев поможет вам снять эту сущность даже путем простой визуализации. И я уже не говорю про помощь квалифицированного специалиста. Как определить, что на вас есть сущность? Это довольно-таки интересный вопрос. Если кого-то заинтересовала эта тема, обращайтесь ко мне. Смотрите мой курс «Сущности и избавления от них». В нем вы найдете много всего нового, интересного. Вы узнаете, что такое сущность. Как я уже сказал, знать своего врага в лицо уже очень важно и полезно. Зная своего врага в лицо, вы можете очень легко распрощаться с ним. А вот если вы не знаете, что на вас находится, если вы не можете понять, где пробито ваше поле, какое из тонких тел повреждено, что на вас сидит, каким образом его снимать, вы можете на всю жизнь залипнуть в этом замкнутом круге. Друзья, старайтесь, изучайте. Эти знания, они очень важны в нынешний век. Пару веков назад очень многие люди обладали этими знаниями. Потом их начали от нас скрывать. Но сейчас мы можем снова узнать именно те тайные знания, которые от нас пытались скрыть. Друзья, благодарю за внимание. С вами был Эрнст Ветер.